Власть самобранка любит обирать всех подданных, рабов своих послушных. Она есть узаконенный бандит-пират. Толпа разбойников всех по закону душит. Сражение за власть еще в разгаре, на белых-красных делятся посмертно. Налогом облагают мертвецов и старых, и как хотят, законом дышлом вертят. Сатрапы, мэтари, жидовские проценты, атакой газоватом вторгаются в жилище. Под все и вся, что паразитам ценно, товарищи товары рьяно ищут. Власть оголтелая, безбожная орда, конечно, по грехам Бог попускает. Сексоты, стукачи, что стоит им предать, где подданный у щуки раб пескарик? Но и без власти не найти житья, сгуртуются бандиты в стае шайки, и смутным временем накроемся опять, где нет стабильности, там запредельно шатко. И потому о власти вопиять, да даст владыка добрых бузатерам. На те же грабли бы не наступить опять, не напороться бы на человека черта. Власть для того, чтобы укротить злодеев, а доброго трудягу наградой возвеличить. Без всякой власти тотчас ослабеем, и беспределом беды все накличем. Дай, Господи, царя подстать Давиду, по мудрости дорос почти до Соломона, чтоб сирот и вдовец не дал в обиду, да будем страхом Божьим сплощены. Законы добрые уверенность дают, да безмятежно служим Иегове, иначе всем хана сплошной каюк, а один другим окажется уловлен. 5 января 2008 года.